Всем доброе утро. Была у меня вот такая, ребят, проблема. При повороте руля на месте или на малой скорости у меня хруст был. Отдавало с правой стороны. Заехал на СТО, сказали опорник. Поменяли опорник вместе со стойкой. Я купил, стойка тоже была мертвая. Выехал с СТО, покатался немного. Появился очень неприятный стук. Сейчас я вам попробую продемонстрировать. Я думаю, камера может запишет. Я думаю, скорее всего, это не опора, это что-то вроде пружина соскакивает с опорного подшипника, либо со стакана. Давайте послушаем. Вот еще сильнее. Именно с правой стороны. Звук как будто наковальня по молотку. Делаем комментарий, ребята, описываем, что может быть. Буду благодарен.